Купил интеграцию у блогера-миллионника, вообще не зашло, деньги на ветер, 200 тысяч! Ты выбрал неправильную стратегию по работе с блогерами. Принцип — это сделать как можно больше разных интеграций, ведь по статистике заходит 1 из 30, а сделать 30 интеграций с блогерами-миллионниками, сколько это будет стоить? А у микроблогеров есть своя ламповая аудитория, которая к нему максимально лояльна, и цена у него за интеграцию будет несравнимо низкая. Так что нужно выбрать целый пул микроблогов, в котором вы сделаете рекламную интеграцию. И тогда одна из них точно зайдет, и вы продадите все свои товары за одну интеграцию.